Всем привет, с вами Луч, и это первый выпуск BMX блога. Я в первом выпуске хотел бы рассказать вам про свой BMX, которому второй месяц, и хотел бы рассказать о его деталях. Первое, что бросается в глаза, это руль. Большой руль Monkey Bar, на котором стоят грипсы, заводские грипсы. Идем ниже, мы видим вынос нека, тоже заводской. Передняя втулка Кянда, тоже заводская. Вилка Фикшн, колеса Ванда Кинг, и покрышки Ванда Кинг и камера Кенда. Задняя втулка тоже Кенда, пластмассовые педали Одиссей, 2 звезды Shadow и 2 заводские шатуны. И комбо-седло тоже пластмассовое. Давайте его протестируем.